Подружка тем временем гоняет с Никитой. Сегодня взяла час, и видите, она выдерживает. Ты его удираешь, да? Алиса уже подружилась сразу же с девочкой. Здесь очень много деток. Так, ну что, долго Алиса там не пробыла на танцах. Немного побыла, попробовала, посмотрела. Девочки уже разучивают танец, она ничего не знает. Украинский не понимает. Так что мы ушли. Так, мы идем покупать сапоги. За сапогами надо купить ей сапоги. В ортопедическую эту обувь. Здесь есть специальная ортопедическая обувь. Мы всегда покупали там. Я говорю, бабушки как по заказу включили эскалаторы. Как только тревогу отменили, их сразу включили. Уже давным-давно. Да. Среди обуви даже хаги-ваги продаются. А еще здесь продается Соник продается. Да. вот такой веселый. Да, а кто вот это такой? У него он с двумя Кто вот хвостами. этот? Вот этот синий, ты кто? Ты тоже хаги-ваги? Я не знаю, кто это. Я тебе дам набор купить. Это ты. Косметику хочешь купить? Садись. Мій зайчику, а ну вставай, я подивлюся. Ой, Дуці! Дуці, ну, давай, котику, давай п'ятку. Так, Засовывай ножку. так, скидай цю ножичку, скидай мені цю. Доброго дня. Так, котеняточку, а ну давай сюди мені ножку. Сюди теж давай ножку. А ну, бо це наче велике. Це велике, все, тетя несе менше. 30-й великий, да? Ці 30-й, да, вони друг, ну, така розмірна сітка, друга. Куда ты поскакала? Алис. Алис, сядь. Ой, моя дівчинка. Так, а ну давайте. Це ортопедично фіксована п'яточка, супінатор, повністю шкіряні, гортекс, ну, внутрі це яєчка. Так, котику, А ну, походи. Давай. Так, і ще дам вам таку з класики, оце такої. Каких удобней? Какой ножки лучше? В этом лучше? Тебе эти больше нравятся? Ты их не застегнула до конца. Я тобі зроблю, сонечко, це його ним ніхто не користує. Это лучше. Теж дивіться, які класні. Да, классно. Так, які Смотри, лучше, какие котику, классные які? с котиком тоже. Какие лучше? Каких удобней? Вот эти В этих? вообще, да, такий безпроиграшний варіант. Ну, у вас противударний похожі носочок. обичні брали, да. Вона така, що бігає, вічно лазить, так що Ото вони їй така, антивандальні. да, антивандальні.
А ну, антивандальные будем покупать. Удобно? Да. Жи, тьоті, поможи. Поможи. Алис, давай. Так, а ну тепер Давай, пройдися. пробуй. Пробуй. Удобно? Тьоки. Вот. Так, вот такие вот еще демисезонные ботинки мы Алисе выбрали сейчас. Смотри, мама, я куплю этот набор. Да, она выпрашивает купить ей вот этот набор. Хотя дома есть же ж такое, Алис. Нет, мама, я хочу его купить. Ну а чего у тебя нету? Скажи, расчески нет, зеркала нет? Чего нету у тебя? Нет телефона, сумки. А еще нет ножниц. Эта сумка, скорее всего, даже не открывается, Алис. Это обманка, а не сумка. Она не открывается. Но не хочу я эту сумку. Ты хочешь такую сумку себе, которая не открывается? Да. Так, купили еще вот такие перчатки с лисенком, представляете? Алисе больше понравились те, которые темнее. Сейчас опять воздушная тревога, опять выключили эскалаторы и сказали опять спускаться вниз. Что-то сегодня у нас день воздушных тревог. Так что мы сейчас, наверное, пойдем вниз и все-таки погуляем в детской комнатке. Уже думали домой ехать. Вернее, не домой, нам еще в зоомагазин. Булочку давай мне. Все, иди играйся. Так. Алиса пошла в детский развлекательный центр. Тут возле парка развлечений можно купить всякие штуки интересные, недорогие. А вот и детей очень привлекают. Видите? Конфетки на палочках можно купить. И все-таки здорово, что здесь как бомбоубежище. Вот. Алиска меня просит ей купить вот такое вот, типа косметики. Ну вот эти вот наборы везде стоят достаточно дорого. Я не знаю, она их так быстро портит, что я не хочу их покупать, тратить на это деньги. О, пальмочка работает. Пойдемте посмотрим, где Алиса наша. На гамак лезет. Ах ты ж обезьянка. Привет. В серединку залезай. Высоко хочу. Но я не могу лазать. Не можешь? Высоко? Вот из-за этого гамачка можно перелезть туда наверх. Давай, давай, молодец. Я тоже хочу сюда. Тоже хочешь? Ну подрастешь и залезешь. Очень необычно. Кухоньки здесь вот такие вот есть очень много. Вообще, в целом, мне очень нравится. Хорошо, что здесь есть такое местечко, где можно во время тревог погулять. Работник помогает залезть ребенку. О, получилось! Смотри, мы сорвались. О, наш любимый щенячий патруль. Ну все, Алиска и там, я помню, раньше зависала постоянно. И сейчас. Как весело здесь. Ой. Можно я пойду? Хочешь покататься с другой стороны? Ура! Повітряна тривога закончилась. Весело переждали. Самое веселое бомбоубежище. Алиса влезла еще и в какую-то небольшую качельку. Сколько тут игровых зон? Я их пересчитать не могу. А мы так во дворе батуты не поставили. Сейчас уже, наверное, холодно ставить.
Алиса расстроена, потому что хотела еще погулять, но нам в зоомагазин надо, правда. И на верхнем этаже так темно. Либо экономят свет. Потому что сейчас везде просят экономить свет. Костик, ты, может, Алисе фонариком подсвети? Короче, выходим почти в полной темноте. Алиса, ты упадешь. Ладно, идем, я рядом пойду. Кость, ну ребенку под ноги надо светить, а не себе. Да это капец какой-то. Только вышли. Алис, не реви. Опять тревога. Алиса, иди залазь. Бабушка, только вышли. Издевательство. И опять вся Украина красная. Ну, вроде... Да вроде ракеты с Каспийского моря опять. Но мы уже решили ехать, потому что ну не жить же нам в этом бомбоубежище. 3-я сирена за то время, что мы там были. Ну сколько мы можем там сидеть? Бесконечно же не можем. И нам надо купить Умке корм. Короче, мы под сиренами едем за кормом. То в подвал, да, ребят, прятались, а теперь, блин, под сиренами ездим. Вот так вот оно происходит. И Настя под этими 3 сиренами за день в Киеве лазит. Когда война закончится. Да, конечно, война закончится, поедем в Киев. Зоомагазин, по-моему... или они на время тревоги закрыли. Жалюзи чисто закрыли. Свет горит. Так, мы оставляем бабушку с Алисой в машине и бежим в зоомагазин. Я из-за закрытых жалюзи подумала, что он закрыт. Это, наверное, из-за тревоги. Надеюсь, нас впустят. Так, мы Лапусе берем корм 7+, видите, для стареньких кошек стерилизованных. А остальным своим мы берем корм, на котором 1+ написано. И Умке берем вот такой вот огромный мешок тренера. Представляете, за 4 минуты до закрытия магазина приехали. Успели. Вот такой вот мешок ягня. Ох и крикуны. Ох и крикуны. Какой красавчик. Продается здесь красивый такой красненький попугайчик. Розовый. Все, за 4 минуты успели, скупились. Ой, здесь лужа. Я тебе через лужу подам. 1 надо было забрать же, да? А они сказали 1. А какой еще? Мы ж 3 брали. 3. А ты сколько нес? Кошачьих мы 2 брали. Тогда все. Угу. Ух ты там уже расчесываешься. Я Лапуся взяла 7+. Для стерилизованных 7+, стареньких. Там с какой-то... Ей уже 7? Мам, ей уже 10. Да? Да. Ей малышки 10, мама. Мы их завели, когда Настя в школу начинала учиться в школе. Она в твоем клипе сосала молоко? Да. Ну, а ты посчитай, была... сколько лет назад это было. Уже Алисе 5, мам. 6, 7, 8, 9, 10. Не смеши меня. А в каком году Настя школу закончила? Мам, Алисе уже 5 только. Представь себе. Время летит. Ну что, домой? Да. Поехали. Смотри, чтобы тебя тут не попадало в машине. Это все, Алисочка. Ой. Ну вот. Ищи, где там улетела у тебя. Ладно, приедем, найдем. Смотри, чтобы больше не падало. Это игрушечные духи? Да. У тебя же настоящие есть. Зачем тебе игрушечные? Поймите их детей.
Это фен, голову сушить мокрую. Не знаю. Его можно как, Это мегафон. как микрофон Который использовать. можно надеть. Понятно. Микрофончика у тебя дома 2 есть, я видела. Даже не знаю, где они взялись. Один мы с собой привезли где-то в Испании. Взялся у нас. Может быть, с лунопарка. Я свет потушу, чтобы папе не мешал, хорошо? Подъезжаем домой. Катя написала, что она у Нади. Что-то там с Дашей фильм какой-то смотрит. Вот, а я ее попросила открыть нам ворота. Так что сейчас откроет, закроет собак. Не надо Косте бежать будет. Я о тебе позаботилась. Спасибо. Не, мне открывать ворота не тяжело, мне собак загонять, блин, неохота все. Тем более 2. Лен, О, здрасте. Заснула. Все, вырубон. Оце нам только что ныла, что хочет детскую комнатку, что мы ее туда забрали. И заснула. 7 вечера. Хотя сегодня вроде же нормально выспалась. Ой, дитё. Укачала, наверное. Я начала Алиске даже давать успокоительные таблетки гомеопатические, нервохель, потому что часто она ноет в последнее время. Но мне кажется, это война. Она все равно слышит, когда тревога, когда шум. Мне кажется, что это все из-за этого. Такая беспокойная очень. заберешь? Ой, да у меня рук не хватит. Наверное, оставим в машине, потом заберу. Выйдешь и на месте, где сидишь, положишь. Хорошо? Вот и Катя с Умкой. Да подожди, на Умку ж не наедешь. Там Джеська, ошибка. Джеська, стой. Джесси. Подожди, пусть она их позабирает. Костя, Нет, Джесси, она все нормально, я ее вижу. Костя, она бежит за машиной. Бегает. Я так боюсь, когда вот это так заезжаю. А если она бы забежала под колеса? А Луна, я так поняла, запертая лает. Видите, мы уже вернулись домой, а тревога так и не закончилась. Вот сидели мы было. Бомбоубежище. Неизвестно сколько. А, Алиса все-таки проснулась. Деточка укрывайся. Лисюша так миленько тут играет со своими зверюшками. Сначала их всех переслушала, перелечила. Говорила, дышите, не дышите. Ой, ты их так не раздавишь? Нет. Они смотрят мультик. А, они с тобой смотрят мультики. Да, я тоже смотрю мультик. Класс. Это ты идешь, да? Они смотрят мультики про себя самих. Смотри, а это вы двое. Я Мия и Бен. Вы там двое. Глянь, как Маня запряталась. Я ее и не заметила. Сидит. А Костя, вот только мы пришли, пошел жарить котлетки. Еще и даже в магазин сбегал, когда еще тревога была, за хлебом. Для котлет. А? Я в магазине не бегал. А, ты не бегал? Он взял кунцовские булочки, да. У нас еще были булочки для котлеток. Говорю, Алис, пошли наверх, покажу тебе целый магазин игрушек. Сейчас будешь в шоке. Закрыла глаза? Заходи. Уже кофе нет. Может. Мама, спасибо! Тут у тебя магазин игрушек просто. Посмотри. Вижу. Куча полок с Алискиными игрушками, про которые мы уже совсем и забыли. Кот Барсик. Или как в этом Басик. Да, кот Басик. А еще мой Микки Маус Ники нашелся. Ты его вспомнила? Да. Стоп, я где-то видела игрушку. Какую?
3 игрушки. Игрушку свинка Пеппа. Свинка Пеппа, вот вижу папа. Вот вижу свинка Пеппа и Джордж. Где-то еще мама. Да, где-то еще мама. Это Джордж. С своим динозавром. И свинка Пеппа. Да. А вот толстый папа. Да, и где-то еще мама должна быть. Пеппа. Короче, нам можно этот приемный дом точно делать. Усыновлять кучу детей. Еще одного Джорджа. Да, игрушек на всех У хватит. нас 2 Джорджа. Да. Тут еще и неразобранные в кульках лежат все. Мама, я вижу Маню, залезла сюда. Что там подо мной жужжит? О, мыльные пузыри, которые не работали. Смотри, это Маня. Она пришла. Маня, не надо сюда лучше Маню, наверное. Мама, смотри, это разноцветный. Да тут, Алис, столько всего. И игры там всякие настольные, целая гора просто. И книг здесь куча интересных. Нам с тобой сюда можно на неделю пропасть, зайти и на неделю пропасть. Так здесь интересно. Не надо и в магазин игрушек ходить. Да? Полки эти папа твой делал сам. Сюда свалили, когда уезжали, все, что могли. А вот история игрушек, ты помнишь? Помню. Вот. Мультика история Да, игрушек. здесь все твои, вон мистер Картошка. Ой, это мама мистер Картошка. А, это да, это его жена. Там где-то он тоже есть. Вон куча всяких Смотри, мама. глаз, ушей. Это... Вот это кто? О, это же Вуди. Вуди, помнишь? Мама, смотри, это заяц. А это какой-то котенок. А вон и сам мистер Картошка. Просто он... Не-не, не кидай, ложи сюда обратно, потому что потеряются. Ложи сюда обратно. Они же все сложены вместе. А вот и мистер Картошка. Да, хочешь, мы можем этот кулек забрать, и ты поиграешь? Заберем вниз? Нет. Маня, ты в настольные игры поиграть решила? Маня, брысь отсюда. Маня, брысь. Это кошка, которая вообще по барабану. Что-то ей не говорит. Вообще ноль на массу. Фу, мне аж дурно в этой кладовке стало, потому что там воздуха нет. Долго была дверь закрыта. Ощущается, что нет кислорода. Алис, пойдем, пожалуйста. А что это кулек с тобой взять еще? Мама, я нашла кого-то из мультика Устика. Какой он тяжелый, даже выкинуть. Может, не надо целый кулек брать? Возьми, кто тебе там нравится. Целый кулек. Мама, смотри, кого я нашла. Это же пчеленок. Так, там и Кузя есть, сидит тут там в ботинках. Алис, у меня для тебя такая хорошая новость. Ты сейчас так обрадуешься. Я тут увидела кладовки. Мама, а где ты Бусю нашла? Не бойся, это Алиса. Мама, а где ты нашла Алису? Вот нашла, только что увидела. Последний персонаж из «Кошечки-собачки» Алиса, которую Алиса Мама, нам не искала. хватает одного персонажа из мультика «Кошечки-собачки». Еще кого-то? Да, не хватает Максика. Это брат Алисы. Понятно. Да серьезно, 4-е за день. Только расслабились. Капец. Эти кошки меня с ума сведут. Что-то загромыхало за окном, а у нас все тревога и тревога уже почти 2 часа. Так страшно. Смотрю, Батон побежал к окну, выглядывает. Думаю, господи, что там? В итоге знаете, что там? Там у нас на окно запрыгнула наша морда серая. Где гуляла опять? Батон, куда собрался? Дождь идет. Ой, Батон, дождь идет, говорю. Хотела сказать наша Маня, а потом подумала, что ошибаюсь и путаю Миру с Маней. Короче, у нас столько кошек, что уже реально можно запутаться, как кого зовут. Все-таки же Маня зашла. Одна Махончик моя хорошая, лежит себе спокойненько. Ну что, не чувствуешь, какая она мокрая? Под дождем гуляла.
А, Что ты загромыхала, Костя? У нас же ж тревога. Я думаю, господи, что там происходит? Батон кинулся на окно, так выглядывает, знаешь. Когда смотрю, за окном бегает. Пока карнизу откройте. Вся мокрая. Там дождь лупит. скоро беременной станет. Вот именно, ее нужно стерилизовать Да, срочно. Она постоянно выбегает, я не знаю как. Иди поближе. Мам, похож на Никиту. Иди поближе, здесь спросишь. Я же не вижу. На Никиту, который тебя на роликах катает? Да. Похоже. А ролики ты ему нарисовала? Ой, нет, забыла. Сейчас ему ролики нарисую. Подрисуй его еще, а то он немножко стерся. Алиса с Мирой там на вырастайке перевернутой балдеют. Мира повисла головой вниз. А я здесь порисую. Все, Мирусь, наигралась. Алис, не надо на самый край, вдруг она перевернется. А у меня тут махочка лежит. Теперь твоя очередь. Так куда ж ты его толстяка такого тянешь? Он тяжелый, Алиска. Боже, еле подняла. Даже упала. Алис, не тягай тяжелых котов, не надо. Он Мирусю сажай, играй с Мирусей. Алис, надорвешься. Если он начнет... О, боже. Он как его положили, так и лежит. Аня, не мусь меня. Тоша. А бери вон Миру и играйтесь. А где Маня? И Маня сама к вам залезет. Она под столом вон спряталась. На вон уже бежит играться. Ты ее не пугай, она запрыгнет. Тут увидишь. Уи! На Миру побежала. Маня сейчас сама залезет. Она же тоже любит вырастайку. Уи! Шляпка. И... Раз. Ты шо? Тебе одеялко, папка. И... Два. Ну и зачем они нам? Ну там постели матрасики себе под вырастайку. Ах, Мира там вытворяет, Мируся. Это будет такая горка, с которой лучше езжать. А горка есть у вырастайки. Какая? Ты забыла, папа тебе поставит, если Я захочешь. поставлю вот эту горку. Не, тебе папа может сделать горку, Алис, если хочешь. Ты помнишь, где горка стоит? По-моему, у Кати в комнате. Мой самый любимый горка. Это мой горка. Моя горка. Смотри, вон папа несет тебе горку. Ду-ду-ду. Алис, что так кричать? Потому что я не хотела напугать. Слезай, папа поставит тебе горку. Сейчас слезу. Уи! Хи. Я всех высунула с горки. Теперь у меня есть новая горка. Папа, не переворачивай. Ой, стой, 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 Мира, лапы. Забери Миру, Алис. Алиса, ноги забери. Костя, Костя, Мира под вырастайкой. Алиса, забери ее бегом. Вот так ее задавить можно. Задавить Миру так можно. Сейчас папа тебе горку приделает. А та штука где-то пропала, да, Костя? Какая? Ну, которая ставилась тоже в вырастайку с горкой вместе. Это я не знаю. Мама, смотри, как я умею. Да вижу я, как ты умеешь. Смотри, мама. Угу. Угу. А еще один раз помогу. Главное, держись крепко. Да, папа, видишь, что вытворяет? Вот тебе горка. Будешь с горки кататься?
Только пятки не будут скользить на горке. Смотри сейчас, как я съесть с горки могу. Давай. Штаны свои подтяни. Вниз, да. Вот. Хочу горку немного повыше. Горку повыше? Да, немного повыше, чуть-чуть повыше. Так, сейчас я подниму повыше. Хорошо, повыше. Ну куда ты ее повыше поднимешь, дочь? Сейчас я тебе покажу, куда я ее подниму. Повыше. Алис, ты сейчас Алиса. упадешь. Алиса, куда ты ее тянешь? Ты сейчас упадешь. Держись руками, пожалуйста. Она хочет ее повыше сделать. Алис, повыше не Вот так с ней получится. съехать. Не, может и получится сейчас. Я встану. Ой. Давай вот сюда попробуем. Это не выше. Это выше, намного, чем было. Много. Но так как-то страшно съезжать. Не страшно тебе так съезжать будет? Нет, Ну попробуй. конечно. Ты просто ногами ударишься об пол. Ну тут не очень высоко, правда. Видишь как? Ну что, так лучше? Так лучше. Чуть немного выше горка. Сейчас я съеду с нее, только слишком быстро будет съезжать. Ну давай. Может подстелить матрасик тебе, чтобы ты на него попой упала? Давай, давай, чтобы ноги. Сейчас. Мама, я сяду на этот матрасик и поеду. Ой, нет, это будет слишком быстро. Съезжай так. Так хочу нет. Попробуй так. Нет, мама, я хочу так попробую. Алис, это будет слишком быстро. Ну, мама, я хочу слишком быстро. О, господи, что за экстремалка у нас? Мне нравится слишком быстрая горка. Она мне говорит, я хочу пойти в цирк, ходить по канату. Ну, мне страшно, вдруг я упаду с каната. Еще один раз тоже упаду. Давай, матрасик, поехали. Надеюсь, я не разобьюсь. Правильно. Попробуем потом смотреть. Попробуй без матрасика нормально съехать. Только надо пятки убрать. Да. Ой, не могу так ехать. Пра- Слишком смешно. Правильно, потому что горка стоит неправильно. Ну пробуй, пробуй. Мне страшно, вдруг она будет быстрой. Ну, попой упадешь на матрас. О! Я говорю, опять попробуем с матрасом. А вот с вот этой штукой будет слишком быстро. Надеюсь, что я не разобьюсь с этой штукой. Мама, я с этой штукой я не разобьюсь. Я не знаю, Алис, я бы не рисковала на ней ехать, честно. Я бы рисковала не ехать. Сейчас ты увидишь, как я поеду с горки. Очень быстро. Быстрая горочка моя. Уи! Ты видишь, ты ногами втыкаешься, потому что горка стоит неправильно. Ну, я хочу так ногами. И когда втыкаешься вот так ногами, можно, между прочим, ногу и поломать. Давай нормально горку поставим ниже. Нет, мама, я не И хочу. ты будешь ниже ездить на матрасике. Вот тогда будет все нормально. Нет, мам. Хочу здесь съезжать с горочки. А попробую без рук. Ой, Мира, что там вытворяешь? Только на Миру не съедь. Попробовала. Не, все, давай ставить ее нормально. Вот сюда поставлю. Алисе, папа унесет, если ты будешь так делать. Я тебя предупредила. Ну, мама! Я не буду сидеть с матрасом, я буду без матраса. Я предупредила тебя. Или нормально ставим горку, или папа уносит. Нет. Ты сейчас вообще себе на ноги уронишь. И будет очень больно. Кость! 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 Папа, поставь горку вот так. Кость, поставь горку по-другому и скажи Алисе, что так нельзя, и все. Это что? Нельзя, это сильно высоко. Все, горка стоит. Ты куда? Ты чего ехал сюда? Горка стоит в правильном положении, а на вот этом матрасике Алиса придумала кататься. На нем получается скорость больше. И ей так интереснее.
Да. А я теперь еду с этим матрасиком. Класс. Мама, у меня книгите есть с собой и своя защита. Да, возьмем завтра. Завтра к Никите идти на роликах Да, кататься. я с собой Возьмешь. возьму этот рюкзак. Смотрите. И Миру все скоро будет кататься. Сейчас я их вообще. А теперь я буду съезжать с этой горки. Запихивайся. На тратик мой. Вот, поедем скоро на нем. Сейчас я поеду на этом матрасе. Мне кажется, он не будет скользить. Он не скользкий. А мне кажется, что он будет скользить. Главное, чтобы я не ударилась о пол. Пожалуйста, родители, постелите матрасик дальше. Родители. Ты А я держись, хочу держись за него и не ударишься. Видишь, он не скользкий, он не едет. Я ж тебе говорила. Вот это он так съезжает. Знаешь, что может быть скользким? Что? Вот это у тебя то, что на кресле лежит, беленькая шубка. Только надо постелить шубкой, не, наоборот. Наоборот постели, тогда будет скользко. Наоборот переверни. Мама, на это скользко. Не, переверни шубкой вниз. Сейчас я поеду на этой шубке. Смотри, как я поеду на ней. Уи. Вот, на ней классно, и держись за нее. Попробуй еще перевернуть шубкой вниз, может будет скользче. Да, вот так. Вот так, да. Сейчас едем с моего матросика любимого. Все, у Лисеночка развлечение. О, видишь, как круто. Вау, как круто! Куда без меня? Ой, еду. Да, еду без них. Что нашла? Я нашла сундук. Сундук. А что в сундуке? Давай посмотрим. Давай. Давай открывать. Может, он пустой? Я знаю, как его открывать. Ничего нет. Значит, можно что-то сложить. Мама, я помню этот сундук, когда у меня было день рождения. И дядя Патрон мне подарил карту. И мне раскопали сундук. Да, и там были монетки шоколадные. И киндеры. Да, я помню это. Это день рождения, когда он ко мне будет пришел снять Патруль. Ух ты. Там на нем кнопки, а еще пульт есть же, да? Где пульт от него? А ну попробуй пультом как управлять. Тоже там вперед-назад? Ой, упал паровозик. Поехал так. О, ого! Я думала, он сейчас выпадет. Хотите посмеяться? Вот моя мышка. Тут улеглась кошка. Смотрите, я просто двигаю мышкой. Она вот так вот делает хвостом, но не перекладывается. О, переложилась. Дошло наконец-то. Блин, это так Мама, смешно. фотографируй меня. А ты что там, ешь мороженое перед сном? Нет, я же губы морожу. О боже, Алиса. Ты главное кровать не выможи. Кушай, не балуйся. Алис, некрасиво так. Некрасиво ты вымазана. Ешь красиво. Звони, еще покатаемся. Обязательно. Опа, Мирочка вырубилась. Грызла меня, грызла. Мишка грызли. Мама, а что, 2 таких мороженых? Ну 2. хорошо, мы вроде каждого по 3 купили. Друзьями. Я все время боялась, что мы новенькие. Что еще грызешь, Мира? Ты ж спишь уже. Или вообще потеряем. Алиса, я же для того и подарила тебе варежки, чтобы ты могла Ай, играть отпусти. домой на улице. Ай, отстань, А если Мира. что-нибудь с ними случится, Спи давай. скажу тебе новые. Нечего радоваться. Ты дома. Я совсем не замерзла. Алиса, если хочешь, мы сделаем тебе крепление для варежек, как у Максика, чтобы они точно не потерялись.